Рада приветствовать вас, мужчины. В этом видео будет расклад «Стучит, гремит, что на вашем пороге стоит». Посмотрим вашу характеристику на данный момент. Карты нам сказали, что на данный момент вы очень сильно разочарованы в жизни. Какие-то ваши планы не сбылись, какие-то надежды ваши не сбылись, что-то вы напланировали, как-то вы думали поменять свою жизнь, ничего у вас не получилось. Также карта говорит о том, что совсем недавно вы пережили какой-то сильнейший обман. Кто-то вас обманул в самых лучших ваших ожиданиях, притом обманул вас хитростью. Возможно, речь идет здесь, поскольку выпали кубки рядом, о какой-то прошлой любви, о прошлых отношениях или в отношениях, в которых вы до сих пор еще находитесь. Вас обманули, вас предали, вы чувствуете, что ваши планы на жизнь стали несбыточными, что то, что вы хотели у вас получить, не получается. Вообще вы чувствуете себя разочарованным на данный момент. Хочется все оставить, хочется в каких-то своих бывших отношениях оставить все в прошлом. Да, есть какие-то у вас и прекрасные моменты в этих отношениях. Кубки были наполнены, любовь была, но все-таки этот обман для вас очень важен, вы не можете его забыть, вы не можете его простить. И на данный момент вы решаете так: несмотря на то, что я ее любил, несмотря на то, что она была мне нужна, все-таки из этих отношений мне необходимо уходить. И карта говорит о том, что уходите или планируете уход вы не просто так. Вы уходите с тяжелым сердцем. Вам очень трудно оставлять все, вам очень трудно расставаться с этой женщиной. Но эти отношения уже стали для вас золотой клеткой. Вы чувствуете, что в этих отношениях вам со многим придется смиряться, вам многому придется подчиняться, что вы не сможете ничего в этих отношениях поменять. Вы женщину не сможете поменять. И поэтому вы считаете так: единственный способ – это пройти этот жизненный экзамен, это кардинально поменять свою жизнь, освободиться от этих отношений и начинать свою жизнь с чистого листа. Хочу сказать, что на данный момент вы находитесь в таких, можно сказать, даже тяжеловатых энергиях, когда вы разочарованы, когда вы страдаете, когда вы наконец-то поняли, что то, к чему стремились вы, все было зря, на что надеялись, все было зря, надежды на любовь, какие-то на понимание не оправдались, вас обманули, нужно начинать все сначала, нужно забывать. Но здесь главное, от карт идет посыл о том, что вы уже осознали свои ошибки, вы уже понимаете, где вы поступали неправильно, вы уже понимаете все свои ложные надежды, вы уже их осознаете, и уже вы сделали свой выбор осознанно. Вам пора уходить, вам пора что-то менять, вам пора начинать новую жизнь, даже если это будет происходить через боль, через страдания, через расставание. И посмотрим, что же стучит, гремит, что вас на пороге ждет. А здесь на пороге вас ждет новая женщина, королева Пентаклей, женщина приземленная, женщина практичная, продуманная. Да, женщина может быть немного скуповата на чувства и эмоции, но женщина умеет управлять материальным миром, она вообще знает, что она хочет от жизни. И карта говорит о том, что женщина, которая просто уже стучит в вашу жизнь, вы можете ее не замечать, она находится на вашем пороге, она полностью подходит вам для жизни. С этой женщиной, возможно, не будет каких-то бурных страстей и эмоций, но с этой женщиной будет уверенность в завтрашнем дне. Но здесь есть одно «но». Вы слишком много настрадались, вы уже никому не умеете доверять, вы не хотите никому открывать свою душу, вы не хотите уже никого упускать в свою жизнь. Женщина появится, вы будете вести себя достаточно отстраненно. Вы будете уходить в сторону и подумаете. И подумаете о том, что я понаблюдаю за ней, я посмотрю, я еще подумаю, подходит ли мне она. Вы будете в постоянных сомнениях и в выборе постоянно думать о том, а стоит ли мне в это ввязываться, стоит ли мне начинать все сначала.
Вся беда здесь, возможно, в этих новых отношениях будет заключаться именно в том, что вы еще не отойдете от каких-то своих старых разочарований, от каких-то своих страданий, и у вас еще не уляжутся эмоции, у вас еще не пройдет какая-то депрессия. Она будет вам предлагать свою дружбу. Эта женщина будет вам открыто или просто своими как-то действиями показывать вам, что она вам настоящий друг, что она вам преданный друг, что с ней можно начинать отношения, что на нее можно рассчитывать, что с ней можно полностью начинать новую жизнь и доверять вам, но вы опять будете почему-то уходить в какие-то свои переживания. Вы будете вспоминать о той безресурсной женщине, женщине, которая ничего из себя не представляла. Женщина постоянно пользовалась вашими ресурсами, она вас обманула, это надолго останется в вашей душе. И карты вам говорят о том, что на вашем пороге новая женщина. На вашем пороге женщина продуманная, практичная, женщина, которая настроена к вам дружески, женщина, которая вообще предназначена для серьезных отношений. Но вы будете на тот момент, можно сказать, даже немного сами отстраняться, сами, даже, можно так сказать, как-то портить себе жизнь. Вы раз пострадали, вас раз обманули, или, возможно, и не раз, и вы будете бояться обмана, вы уже побоитесь просто этой женщине открыть свою жизнь, будете бояться женщину упустить свою жизнь. Карты нам сказали, что все-таки вы сможете взять себя в руки. Вы сможете найти выход из своего лабиринта, вы сможете прояснить ситуацию, вы сможете наконец-то понять, что пора отказаться от старого, пора двигаться к новому. Карта говорит о том, что с появлением этой женщины на вашем пороге в вашу жизнь придет ясность, понимание того, что вам необходимо по жизни, понимание того, что вы наконец-то встретили ту, которая вам предназначена судьбой. Вы наконец-то правильно оцените свои ресурсы. Вы начнете ценить себя, вы начнете понимать то, что жизнь еще не закончилась, что на том, что кто-то там вас, одна женщина обманула или один человек, на этом жизнь не заканчивается. Ваши ресурсы еще не закончились, у вас еще хватает сил начинать все сначала, продолжать свою жизнь, жить дальше. Карта говорит о том, что вы наконец-то сделаете свой выбор. Вы наконец-то определитесь и решите, что да, быть отшельником, возможно, интересно. Быть отшельником интересно в том плане, что отшельник, если человек живет сам, он познает новые истины, он открывает для себя какие-то новые дороги, он занимается какими-то новыми поисками, но он полностью одинок по жизни, у него никого нет рядом. Поэтому все-таки вы решите начинать отношения, вы выберете новую женщину, вы подумаете так: хватит мне быть одному, продолжу свой путь, свою жизненную дорогу с этой женщиной, а там уже посмотрим, что будет дальше. И совет для вас. В качестве совета вам выпала карта умеренности, карта точного соответствия. Карта вам советует привести свои какие-то эмоции и чувства в порядок. Карта советует успокоиться. Карта вам также советует найти компромисс с окружающими, с самим собой, даже с тем, кто вас обманул. Да, обманула. Пусть будет так, пусть жизнь ее накажет, пусть судьба ее накажет. Вам просто карта говорит о том, что ради своего спокойствия, ради спокойствия своего эмоционального, нужно просто забыть все обиды, которые были, нужно простить, не нужно как-то мириться с человеком, который вас обманул, или, возможно, там пускать его в свою жизнь, нужно просто это все отпустить. Да, был обман, да, было сложно, да, было неприятно, но это в прошлом. Карта говорит, вы это все пережили, наведите уже давно, пора забыть, наведите в своей жизни порядок, откройтесь новым отношениям, а также карта вам еще напрямую советует
и то, что вам нужно уходить от каких-то бурных эмоций. Вам нужно уходить от женщин, которые, возможно, даже вызывают какую-то бурную страсть, какую-то вашу сильную реакцию эмоциональную. Карта вас призывает к тому, что вам нужно искать спокойные отношения, возможно, даже в чем-то рутинными, что хватит вам уже там, чтобы жизнь ваша бурлила, чтобы вы страдали, бились окна, возможно, даже билась посуда. Вам просто нужно спокойный дом, спокойное тихое пристанище, уютный дом, уютную жизнь и надежную женщину. Поэтому, если эта женщина появляется на вашем пороге, будьте готовы открыться новому и постарайтесь какой-то прошлый негатив из прошлых отношений не переносить на отношения новые. Вот такой был расклад. Желаю вам только приятных людей рядом.